Привет всем подписчикам и участникам нашего конкурса. Сегодня 12 июня, это значит, что пора подвести итоги конкурса, который проходил у нас в группе на канале. Конкурс проходил в группе Fishing KPTV. Необходимо было сделать репост этой записи. Именно репост, а не лайк. Запись не должна была быть ниже 6 позиций на стене. И вступить в группу нашу ВКонтакте. Ну, дополнительное условие по желанию — это было подписаться на канал. И результаты публикуем именно на канале YouTube. Призы от нашего канала Fishing KPTV — это воблер Dead Minnow 70 SP в 103 цвете от компании Tsuribita. У него длина 70 мм, вес 5 грамм, заглубление 0,4 метр. Второй воблер, модель называется EG-173A, в цвете, модель называется EG-173A70F в цвете A17S от компании Strike Pro. 75 мм, 4,6 грамма, от 0 до 0,2 заглубления у нее. Победитель будет выбран с помощью сервиса в конкурс.рф. Нам необходимо сейчас скопировать ссылку данного поста. Вставляем ее на данный ресурс. Призовых мест у нас будет один. И определяем победителя. И победителем становится Георгий Доско, Нижний Вартовск. Открываем его. Георгий Доско. Так, репост. Репост у него висит вторым. Сделал он его буквально 4 дня назад. Так, сейчас мы его поищем в группе. Так. Да, в группе он есть. Репост у него есть. Сейчас посмотрим. Так, ну, в принципе, живой человек, видно, и страниц много, и друзья, то есть и записи у него буквально, в принципе, все есть. Ну что ж, Георгий, поздравляем с победой. Эти воблеры от нас вы обязательно получите. После того, как увидите то, что вы победили, обязательно напишите нам. И мы вам расскажем, то есть, как вы получите этот приз. Ну, всем остальным хочу пожелать в дальнейшем удачи. То есть, всего самого-самого наилучшего. Следующие конкурсы будут. Обязательно вступайте к нам в группу, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте видео. Дальше лучше. То есть, вначале у нас была резина, пару пачек, сейчас воблеры, дальше будут воблеры, но получше, то есть мы подбираем так, то есть, чтобы было интересно, и будет несколько призовых мест. Ну все, всем спасибо, всем всего хорошего, всем до скорого, ни хвоста, ни чешуи.